Однажды старец увидел змею, извивающуюся в огне. Он протянул руку, чтобы спасти ее, но змея укусила его. Он отдернул руку, и змея снова упала в пламя. Тогда старец взял палку и вытащил змею из огня. Ученик спросил: «Почему вы спасли ее, если она вас укусила?» Старец ответил: «Ее природа жалить, но моя природа делать добро. Жизнь может быть несправедливой, но только вы решаете, как реагировать. Не позволяйте обстоятельствам изменить вашу доброту. Подпишись на канал, чтобы вдохновляться и выбирать лучшее в себе».